В синем углу клетки спортсмен из Казахстана. Ему 28 лет. Его рост 175 сантиметров. В его активе 8 побед, 2 ничьи, без поражений. Вес его 61,2 килограмма. Он первый номер легчайшего веса из Казахстана. Поприветствуйте! Нуржигат Баймен! Красный угол октагона его соперник. Чемпион лиги «Октагон» в легчайшем весе. Ему 23 года. Рост его 172 сантиметра. Он не побежден. В его активе 10 побед, без поражений. Вес его 61,2 килограмма. Из Кыргызстана дайте шуму Руслан Хасамалуулу. Формула поединка 5 раундов по 5 минут. Рефери боя Халил Мамеев. Бірінші раунд. Есть небольшое преимущество в росте у Нуржигата Баймена. Пониже ростом Руслан Хасамалуулу. Обан жана Каспий KZ. Жаңы уникалдуу сервис. Эми Мой О аркылуу Каспий KZ'ге телефон номер боюнча акча которсо болот. Көз ачып жумгуча комиссиясыз пайдалуу курс менен. Ошондой эле Мой О аркылуу Каспий QR менен төлө. Оңой жана тез. Ал эми казакстандыктар Каспий KZ аркылуу эл QR менен Кыргызстандан төлөй алышат. Болгону Мой О же Каспий KZ гана керек. Барына ыңгайлуу, үйдөгүдөй. Мой О Кыргызстандын бардык операторлорунун абоненттери үчүн. Итак, все готово к началу первого раунда. Халил Мамеев, рефери этого противостояния. Главное событие вечера. Юбилейного турнира «Октагон» под номером 80. Дистанции одиночными ударами щупают друг друга. Два файтера. Лоу-кики Баймена. Чем же ответит Хасамалуулу? Руслан. Слышим сейчас на фоне полусекунданта в лице Теймура Жапарова. Сам просил объявить как бывшего бойца или бывшего чемпиона. Я так и не понял, что он именно имел в виду, но... Справа здесь попал жестко. Руслан Хасамалуулу застоялся на дистанции. Удар на дистанции Руслана. Нуржигат Баймен пытается разбить свой успех. Действующий чемпион просто газанул здесь. Так, ударом справа. Нервное начало поединка. Мы наблюдаем. Клинчи и коленом здесь. Клинчи выстреливает. Хасамалуулу. Баймен пока что не может найти свою ударную дистанцию. Разрывает. Классическую двойку. Комбинацию почтальона выбросил. Руслан. Две минуты позади первого раунда. Продолжает выжидать. Хасамалуулу. И атака от претендента.
Лоу-кик. Дистанции. Опасно было движение. Передней рукой отрабатывает. Баймен. Он готов сократить дистанцию, кажется. Асамала. Помню, что с первой попытки поединок провести не удалось. И вторая попытка провести чемпионский поединок между претендентом и действующим чемпионом. Сократил дистанцию все-таки и удержит своего оппонента у сетки октагона. Асамала Ло. Поединок действительно для таких вот, скажем так, хардкорных фанатов Лиги Октагон. Потому как оба бойца состоялись целиком и полностью в клетке Лиги. Оба шли долго к статусу претендента. И Баймен уже идет, и Руслан Асамала до статуса чемпиона. Действует, сбивает своего оппонента, проводит посечку и оказывается на канвасе октагона. Жигат Баймен. Меньше минуты до окончания. Как раз таки под конец раунда очень нужное действие со стороны Руслана. Боковые судьи уже отмечают для себя счет в этом раунде 10-9. Я думаю, в сторону файтера из Кыргызстана. Джелис пытается выйти на шею своего оппонента. И немало остается. 30 секунд до окончания первого дебютного раунда. Напомню, что это чемпионский поединок, поэтому 5 раундов. О, здесь удушающая гильотина. Нет. Прихватил для контроля, я так понимаю, больше, а не для удушающего приема. Руслан возвращается в стойку. И отличная комбинация от претендента. Второй раунд. О, справа здесь в разрез. Правым кроссом точно в подбородок наносит удар Руслан Асамала Ло. Да, он быстро находит ударную дистанцию. Асамала Ло. И попытка гильотина от чемпиона. Ай-яй-яй-яй-яй, терпит. Наджигат Баймен. Тянет Руслан Асамала Ло. Нужно проверить состояние, кажется, Нуржигата Баймена. Но здесь, кстати, очень много сил потратить. Отлично, вырывается из захвата. Очень снова нервное начало второго раунда. Углов в нокдауне небольшом. Флэш-нокдауне. Был близок к удушающему приему. Претендент. Ну а теперь уже начинается работа Нуржигата Баймена. Выжать необходимо максимум из этой позиции и удержать самый главный успех до ошибки Асамала Ло. Наносит удары, контролирует спину своего соперника. Баймен. Это уже правый глаз заплывает, кажется, вследствие пропущенного удара также. Асамала Ло. Время идет, активности мало. Рефери может сейчас вернуть бойца в стойку в центр октагона, поэтому необходимо работать. Нуржигат пытаться перевести, но при этом рассчитывать, что возможно бой пройдет все отведенные 5 раундов. Впереди 3 раунда. Чемпионский поединок, поэтому мы видели очень много сегодня в прелимах и в мейн-карде, когда бойцы не распределяли правильно свои силы и уставали уже
после первой пятиминутки. Подхватом контратаковать. Руслан стягивает вниз, оказывается, не самой выгодной позиции и ошибка. Теперь уже выбраться самому Нуржигиту будет сложно. Возвращается на ноги. Претендент, но ненадолго. Ментальные войны происходят у нас в клетке. Битва характера. Кто хочет больше? Кто хочет стать чемпионом, кто хочет стать новым чемпионом. Это всего лишь второй раунд этого поединка. Меньше 2 минут до окончания второго периода встречи. Снова стягивает в партер. Пытается, так понимаю, Руслан Хасамалло занять позицию бэкмаунта. Но пока что возможности просунуть ноги свои не наблюдается у Хасамалло. Нуржигит. Необходимо разрывать. Захват с зацепами больше. И контролирует своего оппонента. Файтер из Кыргызстана. Размены в партере. Минута остается. Продолжает удерживать своего соперника у сетки октагона. Нуржигит Баймиен. Контролирует. Из такого полубэкмаунта, скажем так. Одну из ног, своих ног заправил. Ну и достаточно как раз таки держать своего соперника в этой позиции до окончания раунда. Особо сильно ничего не изменится, даже если полноценный бэкмаунт возьмет. Все-таки нужно напоминать о том, что это матч не по грэблингу. За это баллов не будет. Но, по крайней мере, это доминирующая позиция. Завершается. И вот мы видим сейчас, закрывается правый глаз. Видим гематому небольшую. Внимание, третий раунд. К этому титульному поединку. Я сам лично знаю, он очень многое об этом говорил. Но и Руслан Хасамалло, конечно же, достойный соперник в виде чемпиона. Такие вот поединки мне очень сильно лично нравятся. Исключительно для хардкорных фанатов, для тех, кто долго следит за лигой, для тех, кто знает, кто это такие, как растут эти бойцы из боя в бой. Тридцать секунд позади третьего раунда. Вот третий раунд будет поворотом, на самом деле, в этой встрече. Необходимо сейчас уже Баймиену включаться. Если был план, по-любому он был, но пора уже воплощать в реальность. Хайкика. Хасамалло. Руслан продолжает выжидать. Это больше всего получается в этом поединке. Вот вторым номером. Особенно в стойке после ошибок Баймиена Нуржигита. Поджимает сетки октагона и пошел вперед. Руслан. Казалось бы, да, все-таки серьезный поединок, титульный бой, все главное событие вечера. Вероятности пока что не ощущаются. Две минуты позади третьего раунда и попытка тейкдауна. Отличный тайминг демонстрирует Баймиен. Осталось только лишь зафиксировать позицию.
Контрит своего оппонента у сетки октагона снова. Нуржигат. Да, конечно же, Руслан Касымалы будет пытаться разрывать захват. Главное не потерять позицию. Баймен. Здесь дает волю своим эмоциям Теймур Жапаров и теряет позицию, к сожалению. Сразу же оказывается в позиции полного маунта. Руслан Касымалы Ола. 2 минуты остается. Теперь уже сменились позициями и ролями. В третьем раунде очень мало ударов, кстати, наносит в партере оба файтера. Продолжает стягивать в партер вниз своего оппонента. И попытка теперь уже Баймена. Вот опять-таки вопрос к боковым судьям этого поединка. Как оценивать все эти действия в каждом раунде? Да, были четкие попадания, но когда дело касается партера, очень сложно оценивать. Эти размины все. Меньше минуты. Окончание третьего раунда тем временем. И возможность застолбить победу в третьем. В глазах судей у Нуржигата Баймена. Шея осталась в захвате. Будет ли пытаться выполнять удушающую гильотину Руслан Касымалы? Так или иначе, эта попытка может засчитаться судьями в виде нужных баллов и очков для действующего чемпиона. По итогам третьего раунда. 20 секунд. Концовку пытается забрать Руслан. Удар справа. Касымалы Ола. И... Внимание, 4-й раунд. Чемпионский раунд в этом поединке. Продолжает оказывать давление на своего оппонента. Руслан режет углы. Я так понимаю, ищет возможности для перевода в партер. Справа защита приходится до боковых. Касымалы Ола. Перед Баймен. Ожидает нужного момента для своей атаки. И пошел вперед. Файтер с Кыргызстана. Затяйка, подчинимся на себя. Нуржигат. Но ему необходимо переводить, на мой взгляд, Баймену и удержать своего оппонента в партере. Работа в граундном паунде. И вот оставшиеся 2 раунда, 4-й и 5-й раунд. Надеется, что судьи также посчитают какие-то из прошедших раундов в пользу претендента. Ничего не хочу говорить, но опять-таки есть такой негласный закон, может даже правило, или какой-то миф,
что чемпиону необходимо выигрывать уверенно. И при любом близком поединке судьи могут так или иначе оставить чемпиона при титуле. Но это опять-таки это не прописано, не написано, это не правило, это не закон, но такие моменты имеются. И с другой стороны, то же самое можно и применить в сторону чемпиона. Необходимо начать поиск более титул свой более уверенно. В общем, это такая вот, возможно, интересная будет полемика с кем-то, подискутировать на эту тему. Так или иначе, возвращаемся в октагон, и половина раунда уже позади. И вот эти чемпионские раунды, на мой взгляд, они более важны, чем дебютные раунды поединка. На фоне усталости, на фоне уже малого количества сил. Отлично сейчас отрабатывает, но оказывается снизу так или иначе. Нуржигомедбаймед. Удастся ли выйти на сабмишн снизу у Баймена? Здесь абсолютно не атакует сам Руслан Касымову, к сожалению. Действий мало, активности мало. С того самого времени, как занял позицию в Алгарде Руслан Касымову, больше снизу атакует сам Нуржигомедбаймед. Просто-напросто сушит здесь уже поединок. Ну, откровенно, давайте будем честны. Либо же идет улучшение позиции, либо же атака сверху головным паунтом. Но мы не видим ни ударов, ни выходов на сабмишн. Вот сейчас пытается вернуться уже в свою доминирующую позицию. И попытка тейкдауна. Забирает спину. Стягивает вниз. Раунд может тем самым украсть Нуржигомедбаймед. Но опять-таки мы не знаем, как судьи будут оценивать те или иные действия со стороны претендента и чемпиона. И я также вам не могу ничего рассказать, потому что я не являюсь профессиональным судьей. Иван Шертаев здесь почти подсказывает своему одноклубнику. Последние секунды, вот эти последние секунды как раз таки каждого раунда пытается забирать в концовке Руслан Касымову. Это очень сильно смазывается, конечно же. Сильно сбивает с толку и зрителя обычного. И картинка поединка складывается так, будто бы финальный пятый раунд этого противостояния. Главное событие вечера юбилейного турнира «Октагон» под номером 80. И возможность для Нуржигомедбаймеда услышать «End New» по окончании этого поединка. 5 минут отделяют нас от этого заветного слова. Либо «End Still», либо же «End New». Снова газанул здесь из последних сил. Пятый раунд. Просто так свой титул не намерен отдавать. А действующий чемпион Руслан Касымову. Нуржигомедбаймед. Самый важный поединок в карьере сейчас проводит свой. Попытка тейкдауна, проходит в корпус и сразу же ходит за спину. Рядом со своим углом, рядом со своими секундантами. За 4 минуты до окончания раунда. Продолжает удерживать своего оппонента в партере. Не удается вернуться в стойку у Нуржигомедбаймеда. Пытается. Астана, давайте поддержим бойцов. Нуржигомедбаймед. Ноги под себя, ноги собирай! Руками! 3 минуты остается до окончания боя.
Собирай ноги под него. Подсказывайте секунданты, что нужно делать, и Баймену. Но сейчас Руслану необходимо только лишь максимально держать своего оппонента в партере, не давая возможности вернуться в стойку. Но здесь сам отпускает Руслан, и возможность для Нуржигыта. Очередная попытка тейкдауна проходит в ноги, переводя в корпус, но разрывает дистанцию. Байме справа наносит удары. Снова заходит за спину. Половина раунда остается. 2,5 минуты до окончания этого поединка. С каждым раундом, с каждой минутой шансов на победу у Нуржигыта становится все меньше и меньше. За счет именно работы в партере доминирует в этом раунде Руслан Касымалыұлы. Секунд до окончания главного события вечера. Снова забирает спину. Продолжает оказывать давление. Касымалыұлы. Это финальная минута. Давайте поддержим бойцов громче. Астана! И близок к тому, чтобы, по всей видимости, успешно провести свою вот уже вторую защиту пояса. Руслан Касымалыұлы. 30 секунд до окончания этого поединка. В полном контроле оказывается Руслан. И финальный гон. Ждем официального судейского решения. По итогам 5 раундов, единогласным решением судей, победу одержал и остается непобежденным чемпионом Руслан Касымалыұлы. And still. Кыргызстан, думаю, может тобой гордиться. Руслан Касымалыұлы. Вторая защита титула. И такая уверенная снова, как и с Баиром Штепиным, жестких 5 раундов. Вижу, немного ты получил урона, но чемпионский левел – это чемпионский левел. Тебе слово. Ассаламу алейкум, Астана. Бой қандай болды? Чемпионский мощный. Функционалка уже доказал уже. До конца, да, 5 раунд. Сильный. Біріншіден мені ушулдар ажаға жеткізіп, ушундай жерге алып келген мен атама, апама рахмат жоқ. Азыр үйде дуа кылып отурат мен кантаман жеп. Апа, ата, улуңуздар жеңип буйурса, иншалла барамайлыга. Жана ошондой эле мен Ихлас спорт клубуна рахмат жоң. Агай Насипов Алым, Кубанычбек уулу Абдисалам, Постон Анарбаев, братандарга рахмат жоң. Алла разы болсун. Анан
Халс братан, Азиз, Муха, коуч братан, Аддуши, Адико братан, Раджаб, Қазақ, барыңарға рахмат, чоң, Алла разы болсын. Жана ушул лиганың президенті Нурадин ағаға рахмат, чоң аға. Алла разы болсын. Исатай братан. Султан тоже братан, Аддуши. Жана ошондой эле мен ушул каржылап, финансы жактан жардам берип аткан менин айылдаш братандарыма рахмат чоң, Алла разы болсын. Жана Актилеке, Аскар братан, сиздерге чоң рахмат. Заурке. Жана ошондой эле уже мен бул акыркы боюм болчу. Буюрса иншалла буну Азиз досум же Рысбек кимде койсо ошолор алып келет Тиленов. Уже алар деле достойный поездга. Мен соперим Нуржигит баймен, Аддуши брат, спасибо. Он настоящий воин. Рахмат чоң кыргыз элим. Колдоп турганыңыздарга. Аддуши. Ваш чемпион, все еще чемпион, Руслан Касымалыулу.